На Facebook Роза, которая является нашим представителем в Австрии, сообщила, вы помните, те, кто смотрит меня, вы видели эти видео, которые поступали с Австрии, когда наши активисты, наши политики, правозащитники, проживающие в Австрии, выходили на митинги. Они очень много провели, огромную работу провели, всем им огромнейшее спасибо. Дейл рейс хуйль массерна ашбеш волх айнс нахцахиета ой дух дикрич душун ашдеш тулумна дейл рейс хуйль массерна. И дальше работа продолжается. 3 декабря вот Роза нам сообщает, что был чартерный рейс из Австрии в Россию, где чеченец Тамаев Хасан, один из депортируемых был Хасан Тамаев. По прибытию в Москву после допроса ФСБ задержан, доставлен спецрейсом в Чеченскую Республику. Здесь написано просто на немецком, и Facebook перевел, поэтому если вы видите текст чуть-чуть не по смыслу по-русски, не удивляйтесь. Это на немецком был текст, Розой написан. Доставлен спецрейсом в Чеченскую Республику, то есть тот самый Хасан Тамаев. Через 2 дня его допросили и похитили. Сегодня ровно месяц, то есть 6 января она сообщает об этом. Сегодня ровно месяц с момента похищения Хасана Тамаева. По последним данным родственников и друзей судьбы Хасана неизвестно. Он жив. Вопрос. Они его мучают. Они скрывают информацию. Никто не может получить достоверную информацию. Правозащитные организации на территории Чечни не влияют на ситуацию в Чечне. Правозащитный скандал, в котором прямо виновато восточное государство, Хасан Тамаева похитили предполагаемые кукловоды Кадырова после депортации из Австрии в Россию. 3 декабря в Чечне его местонахождение не ясно. Чеченские правозащитники опасаются, что его будут пытать и что его жизнь под угрозой. Даже не уверены, что он еще жив. Жизнь Тамаева Хасана надо защищать, его надо немедленно освободить. Австрийские сослуживцы на практике исчезновения государственного террора должны понести ответственность за это, сообщает нам Роза Ичкерия, с них Розы. Что я хочу по этому поводу сказать? После 3-го к нашим, вернее, наши активисты, в том числе с австрийскими правозащитными активистами, правозащитными организациями вместе вышли, и 3 декабря им не удалось отстоять, да, потому что было мало времени для этого, уже все было решено, и эти люди были уже отвезены. Вылетел самолет, и их доставили. Тогда несколько десятков человек тогда отправили. Об этом есть видео и на канале Хусейна Исханова, и на канале Ичкерия Форева, и на канале Хамзата Ипаева, и у меня на канале все это имеется. Об этом мы привлекали внимание. Тогда в тот раз не удалось их остановить, и депортация все-таки прошла. 30 декабря, прямо перед Новым годом, была 2-я попытка депортации людей. Есть какая-то договоренность у австрийских властей с русскими властями, да, с террористическими, фашистскими властями. Как мы видим, Хасан Тамаев, что незаконно, да, обязательно должны родственники уведомляться, людей должны, даже если они преступники, к людям должны относиться в соответствии с тем законодательством, в страну, в которой они пребывают. И Россия, видимо, голословно или даже письменно гарантировала австрийским властям, что будет все в рамках закона. Но, как мы видим, в рамках закона ничего не происходит. Вот на фото вы видите Тамаева Хасана. Я отдельно вырежу это видео и тоже запощу его, чтобы было видно, чтобы можно было легко найти. 30 декабря была следующая попытка депортации чеченцев и северокавказцев из Австрии, то есть на пытки и смерть, несмотря на то, что об этом уже все говорят, несмотря о том, что Путин травит людей по всему миру, несмотря на все это, без стыда и совести, нагло
попирая все принципы прав человека, не обращая даже на внимание на свои законы, ни на что не обращая, просто подло, коварно высылаются люди. 30 декабря была новая попытка, вернее 31 декабря должны были выслать, но 30 декабря наши активисты, австрийские активисты, огромное всем спасибо еще раз, вышли опять на митинги и удалось, конечно же, австрийским удалось предотвратить высылку. И у меня на канале Хусейн об этом рассказывает, можете посмотреть, где он рассказывает, как себя вести. В том числе он это говорит на чеченском языке для тех ребят, которые не говорят, говорят только на немецком и чеченском, не говорят на русском языке. Поэтому это очень важно нам всем обращать на это внимание и сделать все возможное, чтобы максимально заставить вот эти австрийские власти, которые очень дружат и очень расстроены тем, что Путин стал нерукопожатным, что Россия стала токсичной в прямом и в переносном смысле этого слова, начали вот подло, другого слова просто нет, подлость, самая большая подлость, которая может быть, это выдать кого-либо России. Это невероятно большая подлость. Поэтому будем следить за ситуацией, будем дальше пытаться отслеживать ситуацию и принимайте все участие в этом. Я вас очень прошу, принимайте участие, не оставайтесь безучастными. Нам надо всячески привлечь внимание к нашей большой проблеме, которая у нас тут произошла.